Всем привет! Уже темно, мы будем разжигать костер. Вот в таком виде. Вот сейчас мы подожгем. Вот я вот так вот пробую поджечь костер. Так вот у меня пока что нехорошо получается. Но все же я уже занимаюсь давно кострами. Вот сегодня в такой прекрасный вечер захотел вам рассказать, как я пробую разжигать костер уже сам. Так вот получается. Дыма много. Все сам подготовил, наломал веток. Но будем ждать, что получится в результате. Вот, поджигаются мелкие щепочки. И начинает уже огонь прибавляться. Сейчас немножко подсыплю уже веток тоненьких. Уже надо подсыпать их, чтобы все разгорелось хорошо. Во, пошло дело. Все не видно. Во, как разгорелся. Все равно же уже с печки надо убирать. Потому что сейчас искра пойдет и будет пожар. Я вот так вот потихоньку подбрасываю. Вот пока что получается. Вот это вот я заготовил. Настроение отличное. Но самое первое для костра, что надо, хорошее настроение. Ветки не сушил, притащил, дерево распилил. И вот. О, как разгорелось. Класс. Как это красиво. Ребят, вы не представляете, как мне это нравится.
Вот тут дуб еще распилили, порубили. Сначала нужно вот эти вот пожечь, потом можно и поджигать. Тут еще нужен опыт. Сперва у меня, правда, не сильно хорошо получается. Сперва я вообще смотрела. Ну потом прям уже опыт набирается от папы. О, какой костер высокий. Хорошо. А можно подождать. Сейчас вот эти вот уже поджигаются, какие я бросил, толстые. Все отлично. Настроение сразу поднялось. Теперь можно и дубок подбросить. Сейчас подбрось. Температура, наверное, в костре уже хотя бы, может, 150 поднялась. Вот, даже этот дубок уже поджегся. Вот, только начинает поджигаться, сейчас и загорится. Вот от той ветки сейчас зажжется. Очень классно все. Уже, может, 2 года занимаюсь. Мне 8 лет. Для костра, чтобы поджечь костер, первое, нужно щепки. Второе, нужно дрова. Ну и дрова, и ветки. Вот. И спичка. И коробок. Нужно подносить со стороны, где шалаш. Точнее, где колодец. Колодец должен примерно быть, ну, примерно 15-16 сантиметров. Внизу лежат самые толстые. Ну, можно еще попробовать малину, там, подтолстые. Вот. И потом сверху тоненькие. Но не надо уже совсем, ну, то есть, там 2 миллиметра такие, как бы на складку. Эти можно уже на щепку брать. Вот. Ломать, ну, примерно на щепку можно, либо щепку стравать, либо, ну, наверное, сантиметров 5 туда в колодец. Вот для чего еще колодец высокий. Чтобы щепки нужно вот так вот вставлять, чтобы они, то есть, вниз самым концом стояли, вниз самой тоненькой штучкой. И внизу нужно поджигать, потому что огонь вверх идет, он не вниз падает, а вверх идет со спички. Поджигаются сначала щепки, потом от них пытаются поджечься
все остальные ветки. Но нужно быть осторожнее, потому что когда одна щепочка, некоторые делают так, и я иногда делал, когда еще не знал, что так не надо делать. То есть у меня одна щепка загорелась, я уже травок на нее бросаю, где самый огонь. То есть так не подожжется. Нужно положить рядом. Потом все загорится. Когда огонь будет. Ну вот. До свидания. Кому понравилось мое видео, ставьте лайк.